два художника в одном проекте для того, чтобы показать, что 50 лет не такая большая разница, что нет никакой дистанции. И современные художники, и художник старшего поколения могут быть одинаково интересны и могут друг с другом сочетаться. Соколов очень разносторонний человек, и мало какой художник такой разносторонний. Но речь, конечно, о нем. Мое желание было показать, что вот он очень разный. В этом видна его связь, например, с... Э, вот он дружил с Фаерманом, а он дружил с Матисом. И в этом смысле он как бы с ним за руку здоровается. И мы видим, что ну, нам не надо ничего выдумывать. Это вот естественное происхождение вещей. То есть он в этом смысле абсолютно современен э, своему времени. А для нас он, конечно, впереди планеты всей. Но по природе он очень разный, очень темпераментный. Он и мистический, он и эротический, он и игривый, он и серьезный это электричество между названиями самой работы, и когда они соединяются к этому, как бы пришли намного позже, так внимательно давать им название работам. А вот он раз и уже это показал. Показать его вместе с Колей, мне кажется, было очень гармонично, потому что у Коли работы тоже не тоже странные немножко и не очень однозначные. И они и мистические, и интересные. И там есть какие-то вещи, которые не содержатся прямым текстом в самой работе. То есть когда ты встречаешься с э, чем-то, что больше, чем того, что нарисовано в данном случае, больше, чем то, что ты видишь перед глазами. Я сначала могу сказать о своем отношении вообще к этой серии проектов, потому что когда я смотрел на те уже осуществленные проекты до этого, то вызывали большой интерес. А вот когда мне предложили, у меня достаточно была неоднозначная реакция, потому что как-то сложно было себя увидеть. С Соколовым, которого я достаточно с юных лет знаю его творчество и вообще общался с людьми, которые его, с ним общались, считают его своим учителем. Мне потом все-таки как-то показалось, что все-таки вот Соколов, он такой художник, у которого от которого осталось огромное наследство каких-то разрозненных, крошечных этюдов, композиционных поисков, каких-то маленьких монотипий. И это все какие-то маленькие эскизы каких-то, наверное, нереализованных, больших работ, и, может быть, которые он и, и не собирался реализовывать. И вот это вот какая-то его черта, которую я просчитал, какая-то бессмысленность доведения все до такого именно большого монументального решения. Вот она, наверное, мне тоже свойственна, потому что мне всегда тяжело работы доводить. И вот, наверное, это какая-то общая черта характера, видеть какие-то большие образы и вот реализуя их даже в маленьких эскизах, терять какое-то желание довести этого до конца. И поэтому вот у Соколова это какие-то мелкие совершенно, мелкие обрывки такие, которые вот э, смотрятся очень загадочно, это как маленькие осколки какого-то большого мира. Это вот еще в детстве я как-то пошел на его выставку, и вот впечатлила именно вот эта какая-то незавершенность, недосказанность. И вот у него есть работы, которые навеяны музыкой, литературой, и вместе с тем они могут и совершенно самостоятельно существовать. А у меня работы тоже имеют всегда какой-то свой сюжет, достаточно сложный. То есть он не ограничивается каким-то просто визуальным образом, там есть всегда какая-то предыстория. И, наверное, вот может быть это роднит нас отчасти.